Здравствуйте, коллеги! Приветствуем вас на нашем канале. И сегодня мы с вами посмотрим аппарат для сварки кровельных мембран Weldy Rufer RV3400. Аппарат предназначен для сварки кровельных мембран из различных материалов. Им можно сваривать ТПО-мембраны, ПВХ-мембраны, ЕПДМ, а также различные другие материалы. Мембраны свариваются одинарным швом шириной 40 мм по стандарту. Данный аппарат снабжен автоматическим стартом, что очень удобно в работе. Как только вы приводите насадку в рабочее положение, аппарат начинает ехать сам. Аппарат снабжен лазерным указателем, который отмечает край мембраны, чтобы вам удобно было его позиционировать на шве. Управление достаточно простое. На приводе находится основная кнопка включения, которая также запускает ход. Скорость регулируется поворотным регулятором от 1 до 7,5 метров в минуту. Управление нагревом находится непосредственно на самом нагревательном модуле. Здесь находится кнопка включения, регулировка температуры поворотным регулятором. После того, как вы установили температуру, аппарату необходимо дать примерно 4 минуты на то, чтобы он набрал температуру и она стабилизировалась. Впоследствии при небольших колебаниях напряжения в сети это позволяет не терять температуру во время работы. В комплект аппарата входит груз с рукояткой. На грузе расположено специальное ушко, через которое можно страховать аппарат стропой, либо тросом и карабином. Также в комплект входит длинная рукоятка и транспортировочная ось. Наклонив аппарат, его удобно перемещать на транспортировочных колесах. Перед выключением аппарат обязательно нужно охладить. Для этого регулятор температуры откручиваем на 0 и ждем примерно 4 минуты, чтобы аппарат остыл. Таким образом он прослужит вам дольше. Срок гарантии на оборудование Weldy составляет 1 год. Гарантийное и постгарантийное обслуживание осуществляется на базе 9 сервисных центров по всей России. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. До новых встреч!